Все началось в 8 часов 47 минут утра. Обычное время для новостей, которые должны пройти мимо. Но не в этот раз. Неизвестный телеграм-канал выложил короткий, всего 42 секунды, фрагмент видео. На нем Добровинский, без улыбки, без привычной иронии, голос ровный, почти ледяной. Есть имена, которые когда-то были символами. Но сегодня это лишь тень, живущая за счет прошлого. Фамилию он произнес четко, слишком четко, чтобы кто-то сомневался. Через 5 минут видео уже разлетелось по чатам. Через 10 его вырезали, ускоряли, накладывали тревожную музыку. Через полчаса интернет гудел, как улей, в который бросили камень. Он это реально сказал. Это конец. Добровинский просто уничтожил ее. Алгоритмы подхватили скандал с жадностью хищника. Видео вылезало из каждого угла. В рекомендациях, в сторис, в новостных лентах. Журналисты звонили друг другу раньше редакторов. Продюсеры срочно переписывали планы эфиров. Слово «приговор» появилось в заголовках еще до обеда. А в квартире Долины телефон лежал экраном вниз. Он вибрировал каждые несколько секунд, но она не брала трубку. Она узнала о происходящем не из новостей, а из сообщения от старой подруги. «Ты держись, это уже везде». Долина медленно подняла телефон, открыла видео, посмотрела один раз, потом второй, на третьем остановила. В комнате стояла тишина, в которой было слышно собственное дыхание. Такое уже случалось в ее жизни. Но так громко, никогда, вечером того же дня стало ясно, случайным этот удар не был. Студия, прямой эфир, холодный свет софитов. Добровинский сидел ровно, почти неподвижно, будто заранее знал, каждое его слово разберут на цитаты. Ведущая осторожно начала, интернет обсуждает ваш сегодняшний комментарий. Он не дал ей закончить. «Я знаю, что обсуждает интернет», — спокойно перебил он. «Но давайте обсуждать факты, а не эмоции». Это прозвучало как щелчок предохранителя. Он говорил, не повышая голос. Именно это пугало сильнее всего. Когда человек годами живет в статусе неприкасаемого, он перестает слышать реальность. А реальность сегодня такова, общество больше не готово закрывать глаза. Имя Долины он снова произнес, без злости, без нажима. Как врач, который зачитывает диагноз. В этот момент соцсети взорвались второй волной. Скриншоты летели быстрее самого эфира. Это не критика, это расстрел. Он сказал то, что все боялись сказать. Фатально. Для карьеры. Пока эфир еще шел, начались первые последствия. Пиар-менеджер одного крупного бренда написал коротко. Берем паузу. До прояснения ситуации. Через 20 минут таких сообщений стало 3. Через час – 6. Продюсер концертного тура не отвечал на звонки. А потом все-таки написал. Давай перенесем обсуждение. Сейчас слишком горячо. Слишком горячо, значит опасно. В это же время Долина сидела в полумраке своей гостиной. Телевизор был включен, но звук на нуле. Она смотрела не на экран. Она смотрела в прошлое. Концерты, овации, залы, где ее имя произносили стоя. И вдруг, один эфир. Одна холодная речь. И все это будто поставили под сомнение. Когда эфир закончился, Добровинский снял микрофон и сказал за кадром, вот теперь пусть каждый сделает вывод сам. Интернет сделал. Жестко, быстро, без права на апелляцию. А тишина вокруг Долины становилась все плотнее, 2 дня она молчала. Для интернета это было почти преступлением. Ленты кипели догадками. Ей нечего сказать. Юристы запретили. Она сломалась. Но правда была другой. На третий вечер Долина сама нажала кнопку «Начать эфир». Без анонсов, без предупреждений. Просто темный экран и ее лицо, освещенное настольной лампой. Никакой сцены, никаких софитов, никакой защиты. Я долго думала, стоит ли говорить, начала она тихо. Голос был хриплым, будто она не спала всю ночь. Потому что каждое слово сейчас, как шаг по стеклу. В чате сначала летели колкости, но через минуту они стали исчезать. Люди слушали. «Меня называют тенью прошлого», — продолжила она. Возможно, но эта тень – результат жизни, а не заголовков. Она не оправдывалась. Это сбивало с толку. Да, я ошибалась. Да, я была резкой. Да, я жила в мире, где мне аплодировали чаще, чем говорили правду.
Пауза, та самая, от которой в горле комитета. Но знаете, что больнее всего? Когда приговор выносят те, кто не видел, как ты остаешься одна после оваций. Онлайн, почти 100 тысяч зрителей. И полная тишина в чате. Она посмотрела прямо в камеру. Я не прошу жалости. Я прошу помнить, за именем всегда есть человек. Эфир длился 12 минут и 40 секунд. Ни секунды больше. Она просто сказала «спасибо тем, кто услышал». И отключилась. Через 5 минут интернет взорвался снова, но уже иначе. Это было сильно. Не ожидал. Вот это настоящая долина. Даже те, кто вчера требовал конца, сегодня писали осторожнее. А в одном из закрытых чатов журналистов появилось короткое сообщение. Кажется, история только что повернула не туда, куда мы ждали. Где-то в другом конце города Добровинский посмотрел запись эфира. Досмотрел до конца, и впервые за все это время ничего не прокомментировал. Потому что иногда ответ – это не спор, а правда, сказанная слишком тихо. Чтобы ее можно было перекричать, интернет не умеет извиняться. Но он умеет менять направление удара. После эфира долиной стрелки медленно поползли в другую сторону. Теперь обсуждали уже не только ее. А Добровинский не перегнул. Это была критика или показательная казнь. Он точно имел право говорить от имени всех. Эти вопросы сначала звучали робко. Потом, все громче. Утреннее ток-шоу, которые еще вчера цитировали его как истину. Теперь осторожно подбирали формулировки. Ситуация неоднозначная. Важно слышать обе стороны. Грань между правдой и уничтожением очень тонка. Добровинский это видел. Он читал заголовки, но не комментировал. Отменил 2 интервью. Перенес участие в форумы. Впервые за долгое время он вышел из поля зрения. А это всегда настораживает сильнее любых заявлений. В одном из закрытых разговоров он сказал лишь «я сказал то, что считал нужным». Но я не контролирую, во что это превратят. Тем временем в его адрес начали приходить письма. Не хейт, другое. Вы правы, но было жестоко. Правда без сострадания – это тоже оружие. Эти слова не публиковали. Они оставались между строк. А Долина тем временем делала странную вещь. Она не давала интервью, не отвечала на провокации. Она репетировала. В маленьком зале, без камер, без прессы. Голос звучал не идеально, но в нем было то, чего давно не слышали. Уязвимость. Один из музыкантов тихо сказал, знаете, такое она поет впервые. И именно в этот момент стало ясно. Скандал уже не принадлежит интернету. Он меняет людей, оказавшихся внутри него. Общество хотело приговора, но получило вопрос. А кто платит цену за громкие слова? Тот, кто их произносит. Или тот, по кому они ударяют? Ответа пока не было, прошел месяц. Интернет нашел новые скандалы, алгоритмы, новые жертвы. Но эта история не исчезла, она осела. Без фанфар и пресс-релизов Долина вышла на сцену. Не в огромном зале, не под телекамеры. Всего 200 мест, полутемно, живой звук. Когда она появилась, никто не аплодировал сразу. Люди будто ждали, какой она выйдет теперь. Она не сказала ни слова. Просто кивнула музыкантам. Первая песня прозвучала иначе, без привычной силы, без нажима. В голосе была трещина, и именно она делала звук настоящим. Кто-то в зале вытер глаза, кто-то опустил голову. Аплодисменты пришли не по правилам. После паузы, долгой, честной, на следующий день не было громких заголовков. Но были слова, она вернулась. По-другому, тем же вечером Добровинский все-таки дал короткий комментарий, не интервью, одну фразу. Интернет любит приговоры, жизнь, продолжение, и все, без оправданий, без победных нот. Сказано было так, будто он понял цену сказанного раньше. История не закончилась триумфом и не закончилась поражением. Она закончилась тишиной, в которой каждый остался наедине со своими выводами. Интернет хотел финала, но получил напоминание. Ни один приговор, вынесенный толпой, не отменяет человеческую способность начать сначала. И, возможно, это был единственный настоящий вывод из всей этой истории.